Моя дочь немножко приболела. У нее идет кашель. Она кушает такие конфетки. На, Тамила, вот конфетка. Она их любит, да? Это масло идет натуральное. Здесь идет дигидрокверцетин, сибирская лиственница и кедровое масло. Она есть сейчас полностью легкий, все обволакивать будет. И кашель пройдет, да? Вкусно? Вкусно? Честно скажи, подписчики же ждут. Вкусно? Да? Нравится тебе? Да? Как она кушает, да? Вкусно? Вот так делай. Привет! Молодец!